этом году Доброму Льду исполняется 10 лет. Когда мы были маленькие и ходили в садик, Добрый Лед нам подарил пластиковое покрытие. Мы росли. Добрый Лед нам дарил форму, шайбы, клюшки. Мы участвовали в турнирах, ездили по стране. У нас появилось очень много друзей. Благодаря Доброму Льду я учусь быть тренером. Сегодня я наставник. Благодаря Доброму Льду я думаю, что я стал хорошим человеком и настоящим хоккеистом. Мы играли не только в хоккей, но и изучали историю. Я люблю свой город и свою страну. Мы поздравляем вас с днем рождения! С днем рождения! С днем рождения!